Как дела, уважаемые слушатели? Вы на канале Boston FM, с вами я, Ди-Босс. Ребята, как проходит ваша неделя? У меня она проходит в стабильном состоянии, и сегодня я хочу посмотреть трек, точнее послушать трек Бакра. Капкарагат, вторая часть, вышла она относительно недавно, вот, и хочу заценить, потому что я давно не слушал Бакра, точнее новинки от него. Так-то у меня песни-то есть. И должен сказать то, что я их дослушал до дыр, и немного поднадоели, и нужна свежинка. Так, все, поехали. Мне показалось, у меня мышка гуляет. Вот этого не хватало. Лирики Бакра. Мне не понять, что тут происходит. Не дай сказать, мое время на исходе. Мы ведь вроде были в главной роли, пока ты не рассыпала в сердце соль. Ты так полюбить меня не сумела. Я говорила, ты типа смела. Ты согрела, перепела мой акапелла. На мой номер набираюсь, ничем не апрель май. Тихо таю, улетаю, в этой блуде я погасаю. На мой номер набираюсь, ничем не апрель май. Тихо таю, улетаю, в этой блуде я погасаю. Моя дуня ослепила красоту, и только ты и я, и не помешает нам никто. Я думаю, что ему нужно назвать свой стиль каким-то жанром. Ведь его техника исполнения, она уникальна. То есть я более чем уверен, что можно прям создать отдельный жанр. Вначале, когда я его слушал, мне казалось, что он съедает концы окончанием. Но вот сколько треков я слушал, и я начинаю понимать его стиль. Тут, наверное, даже больше он не то чтобы съедает окончание, а больше мелодичности добавляет в конце. Даже вот если слушая этот трек детально, если вы не спеша прям вникнете, вот возьмете такие наушники большие и прям вот послушаете, вы услышите то, что вот где бэк-вокал идет, там просто он растягивает ноты, он прям договаривает, причем даже создается какой-то эффект красивый. В этом его и стиль. Я еще не смотрел, залетел ли данный трек в топы, но очень уверен, что он там будет. Для этого я внесу свой вклад, поставив лайк. Я вижу классные комментарии, которые просто радуют меня. То, что многие прям поддерживают его, и я бы не сказал, что все они из Кыргызстана. Нет, тут можно сказать, что его слушает везде. Кто говорит о росте его популярности? Считаю, что затишье, который идет сейчас у Бакра, это некий творческий процесс, где он создает новые треки, возможно, продумывает новые клипы. Я был бы вообще рад, если у него прям дропнется новый альбом, которым мы можем после насладиться.
Так что напасемся терпения и будем ждать новые работы от мистера Бакра. Ну а что же вы думаете, дорогие друзья? Пожалуйста, напишите в комментариях. Может быть, вы что-то знаете. Я более чем уверен, что вы владеете какой-то информацией. Те, кто пристально за ним следят, те точно-то владеют информацией. Как я уже говорил, я поставил лайк, жду же от вас того же. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. В принципе, вы знаете, что делать. Спасибо вам за поддержку. Я знаю, что многое время меня не было, поэтому канал немного утих, активность упала. Я вижу это все по статистике, но вот последние недели активность снова возросла. Это ваша заслуга, и моя благодарность вам безгранична. Я думаю, я все сказал, в принципе, поэтому встретимся в новом видео. Всем удачи и пока.